Поставьте лайк, и подпишитесь на канал, если вам подобается мой контент. Если можно было назвать общением. Включаются украинцы. Задают какой-нибудь провокационную и пропадают. Тут не общение. Ну, тут лично. Задавайте вопросы тогда. Возможно, будет работать по-другому эта система. Ладно. Что сейчас на Украине происходит? Как это называется? Мы это называем война. Логично. А чё, за что, с какими целями? Украинский народ защищает украинский народ от России. Mm -hmm, логично. А чё Россия это на... Еще раз задайте вопрос. Зачем Россия на... украинский народ? Ну, у вашего... Ничего в России не получилось. Я решил вписать себя хотя бы как-то в историю. Ничего, ничего ничего не получилось. А что получилось у него? Тут меня одни спрашивают: говорят, какой курс доллара сейчас в России? Я говорю, я не знаю, просто не знаю. Как же, ты самого главного не знаешь, блин, начинает мне объяснять. Чего не получилось-то? Ну, я не вижу, чтобы Россия со своими ресурсами, вот этой пятой экономикой во всем мире, Э, точнее, уровень, вот, уже. уровень жизни, четвертый. Вот уровень жизни. Это давно чтобы, было, что в России-то. Уровень, уровень жизни давно видел. Уровень жизни, чтобы соответствовал хотя бы тому уровню, который есть там в той же самой Норвегии, которая наверное, занимает там какое сороковое место. Да, по экономике. То есть, ну, типа, менеджмент который не думает о народе. Ну да, да, да. Норвегия. А что вы мне задаете вопрос по поводу? Давно или я был в России? Давайте сейчас открою вам, покажу вам Россию, Якутск, посмотрим. Одна из Якутия, точнее республика Сама Саха, одна из самых богатых по ресурсах. Якутск. Давайте посмотрим вместе, что что у Путина получилось с Якутском сделать. Ну, ну смотрите. Я вам показываю. Я какой запрос набрал? Покажи. Я открыл э, эти... Э, есть такая возможность... Ну, какой есть такая возможность... Какой есть такая возможность в интернете открыть и попутешествовать Россией. Вот я открываю и путешествую Россией. Сейчас... Давайте на весь экран, чтобы было. Это в Google картах, там, где ездят по России автомобили и на 360 снимают уровень жизни россиян. Смотрите. Это, это же никто не скрывает. Вот смотрите. То, что Путин сделал. Видите эту реку? Это дорога. И вот так вот можно по России путешествовать и смотреть на то, как россияне живут. Это улица. Так, что это у нас за улица? Били... Билибина какого-то. Билиюбина. Вот смотрите, уровень жизни. Видите? Я вижу. Дороги, видите, тротуар. Вот, освещение. Блин, смотрите, какой классный паркинг. Видите вот здесь? Парковочка. Там сразу... Ну, вы, не О, видите, вы не видите, но там еще фонтан есть. Залезь в Норвегию, вот так же, подпалась там... Да, давай, удивился. давайте я зайду в Норвегию, возьму город какой-то там 200 тысячный, правильно? Такой же самый, как Якутск. Да, давай. Карта. Открываем. Норвегия. Центр также не буду брать, потому что центральные части города. Ну, да, есть. центр, так, понятно, Это конечно. Глупость. Открываем Норвегию. Давайте возьмем где-то... Во, есть какой-то... Есть какой-то маленький городок. Так, где эта штука? Куда она пропала? Вот так вот нужно сделать. Маленький городочек. Ну что ж, едем в маленьком городку в Норвегии. Поехали! Видите? Асфальт есть, тротуар есть. Слушайте. Ну, горы, ладно, горнистые. то есть. Смотрите, даже ямы есть. Это, я тебя понял. Это очень маленький. Я тебя понял. Это очень маленький Чувак, городочек. Алло, алло. О, все, все, я понял. Я тебя умоляю. Все, я понял. Ты не был ни в Норвегии, ни в России. Ну вот, сидишь, пи. А -а -а -а. Так а что? Вы говорите, ты не был в России. А что в России там такое? Не подскажете? Что там можно посмотреть? Где можно сравнить уровень жизни? У людей спросите. Смотрите, вы же говорите, там Россия занимает четвертое место по экономике. Это не я придумал же. Ну я я я прекрасно вас понимаю. А что там по поводу э, потребительских, это как называется статистика? А уровень жизни. Давайте сравним Россию и сравним э, Норвегию. На каких местах? Давайте посмотрим. Давайте я сейчас загуглю. По каким показателям? Сейчас скажу вам, я Ну, уровень способ. жизни, да. Ну, да, да, как сейчас. Покупательская способность, по-моему. Покупательская способность. Короче, Данил. Давайте вот я давай открываю. Вот. Так. Статистика стран. Список стран по ППС, ВВП на душу населения. Так, получается, Норвегия на сороковом месте среди э, всех экономик мира, а в покупательной вот этой способности на душу населения она занимает четвертое место. Российская Федерация у нас занимает четвертое место по э, экономике в мире. Она на каком месте по покупательной способности? А на шестидесятом. Ну, я думаю, вы же сами понимаете, где э, заботятся о жизни. А где не заботиться? Я, я, я понял. А какую еще статистику можно посмотреть? Любую. Ну давайте, если вы хотите мне показать где-то, что э, норвежцы живут лучше э, или хуже за Россия. А есть такой вот уровень счастья, кстати. Уровень счастья, посмотрим. Да, давай посмотрим. Уровень счастья. Вы знаете, от чего он зависит? Там какое-то исследование. Уровень. Сложно сказать вся статистика он зависит от погоды в большинстве случаев а нет так кого первое место то самое счастливое? счастье давайте посмотрим так и смотрим так Финляндия является самой счастливой страной мира пятый раз подряд занимает она первое место Норвегия да. занимает восьмое место а Россия? Россия там есть, нет вообще, в принципе. Да не ну, должно же быть, здесь входят все. На каком месте Россия? На восьмидесятом месте она находится. А, О, и, и поэтому что? Ну и поэтому можно. Сказать... То есть ты прекрасно знаешь, кто эти рейтинги составляет, для чего, то есть, почему. Ты знаешь, на кого работают, за чьи деньги. А. То есть ты считаешь эти рейтинги правильными? Давайте тогда посмотрим. Выборка, да, давайте статистику, статистику Ростота посмотрим. Так. Да. А ну. Ты, б... Статистику государственную. Что? Опять поговорим нормально. Или сразу опять это. давайте, так как мы договаривались в предыдущий раз, но только что. в прошлый раз тоже договаривались. И все. Чтобы вы не перебивали, потому что предыдущий раз, когда мы с вами общались, Можно? вот сейчас 7 минут. Не спустя Но не с... ну, вот вы прямо сейчас начинаете перебивать. А то ты выйдешь в предыдущий на, раз, на минут, когда мы с вами туши, общались, подряд. у вас э, хватило вот э, смело общаться лишь семь минут, после чего вы взяли и убежали, начав перебивать и мать. В связи, чего? Сегодня предлагаю не перебивать. Но диалог был не больше двух минут. С, одной, с любой стороны. Хорошо? Задавайте вопрос. Почему это я? Я молодежи. Говорят, молодым везде у нас дорога. Вам в первую очередь. А, понятненько. Как там специальная операция в Белгородской области? Продолжается? В Белгородской области? Я вам очень даже подробно расскажу, потому что вы не знаете. На сегодняшний день на всей территории, только не в Белгородскую, а на территории Украины, Зашло всего 14 батальонов наших. Против этого у вас стоит 13 бригад. То есть наше преимущество сейчас украинское 1 к 3. Ну, в людях, понятно. Потому что в артиллерии, понятно, там 1 к 7 уже в нашу пользу и так далее. Но все начали кричать, контрнаступ надо делать, выгонять огонь. А и все притихло. А сегодня я, так сказать, понял почему. А там сзади стоит... 70 тысяч армады и ждет, когда вы начнете контрнаступ. И вот тогда все посыпется. Понял? Вопрос еще раз. Задаю. скоро интересно будет еще не только на, на, на севере Харькова. Сейчас сумма будет очень интересно. Смотри, прям буквально несколько дней. Такие новости будут, залюбуешься. Ну, вопрос же по поводу Белгородской области как специальные... Новости разобрались? Как специальные... Операция повлияла на жизнь белгородчан. Ну ничего хорошего, прилет, пошли. А почему они пришли? Как почему пришли? Они всю жизнь были. Всю жизнь в бом... Белгород? Ну да, как как после начала спецоперации все время был. Только сначала мало было, а потом регулярно стал. А чем был? Бом... Ваша имеется в виду? Ну, я не знаю. В основном беспилотники и вампиры чешского производства, РЗСО чешского производства. С дальностью 40 километров. И это получается... То накрывают Получ... системами залпового огня. Представляешь, что это? По территории бьют и кассетами причем. Нехорошо. И это получается, вместо того, чтобы вот, ну, типа, как-то сравниться с Российской Федерацией по, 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 артиллерийских там, боеприпасах, снарядах, точнее, Украина вот это тратит вот эти снаряды на Белгородскую область. Да. А зачем? Одному Богу известно. Чтобы... Это... Я так слышал, ваши говорят, чтобы чтобы Путина посильнее разозлить. Ну и разозлите. А вот это сегодня видео было, где прилетело по складам с боеприпасами в Белгородской области. Это чем? А, я думал, вчера что по двум. Интереснее были, там это, такие пожары. Это чем ударили. Ну, вот это лучше смотреть, а это так Я вам задаю вопрос по поводу Белгородской области. Вот это прилетело. Это чем ударили по складам с боеприпасами. Я не слышу, что по складам боеприпасов попал. А, Наверное, раз... Навер, ваши опять что-то придумали. И, ну, понятно. Гладков, как говорится, не врет. Нет, я знаю, что попали по подстанции с веткой, где там вырубился. Потом попали еще по центру, попали хорошо, погиб, тройните. И я, по-моему, пять взрослых. Сегодня? попал. Сегодня? Да. Ого. По Белгии, Белгии. Ну, смотрите новости, О, господи. Я вот э -э прилет в... А с боеприпасов, Что чтобы вы знали, с кладом боеприпасов в черте сегодня. города быть не может, даже теоретически. Ну, посмотрим, сегодняшние новость. А где, на каком ресурсе? Ну, не ваш, смотрите, немецкий, смотрите, лучше или английский. На каких российских ресурсах можно зайти? Я российские не смотрю, я же вам всегда так говорил. Я смотрю только немцев, итальянцев, англичан иногда. А я сейчас зайду на официальный сайт. Да, Но вы поняли, что глупость сказали? Склад боеприпасов в черте города, ну, надо бы полным я я так вам... не бывает. Даже даже ваши так никогда не делают. Я повторю, возможно, вы не услышали, что я сказал не по городу, а по Белгородской области. Был прилет по складам с боеприпасами. Ну, вы можете вы оговорились, я понимаю. Это чуть-чуть не дослышали. Ладно. складам с боеприпасами в Белгородской области. Так, что здесь? Трое участников теробороны. Борисовском районе, сообщает губернатор, губернатор Гладков так так его же сбили а, его сбили и он упал на них, понял так э, кадры пожара в Ракитянском районе Белгородской области тоже сбили все так, сбили ракетные. так, сбили э, сбили сбили ракету Нептун так Сколько это часов? В 11 часов дня сбили ракету «Нептун», никто не пострадал. Но в Оскольском районе прилет, никто не пострадал. Так, ну... Ну как интересно. Прям. А где же вы говорите прилет? Эй, а что? Посмотрите, что там по нефтехранилищам. Вот а где вчера? прилет? Дедушка. Репортер, нет. Репортер ходил по улицам Киева. Я смотрю, во всех магазинах работают движки электростанции. Mm -hmm. Ну, и вот, видимо, чтобы не работали так сильно. Mm -hmm. Кадры были там, такие пожары, там мы ну, не могли мимо пройти. А где сегодня придет по центру города? Я Белогорода. не знаю. Так есть, вы сказали, трое э, по... Или как в этом говорите? Я разве сказал это сегодня? Сегодня вы сказали. Прослушай, это вам кажется. А, вы невнимательно сказали, слушаете. вы о А уже думаете. За... Давайте я закупим. А когда это было? Сегодня. блядь, бегу. Ну смотрите новости, господи. Понятия не имею. В ближайшие 2-3 дня. Будет вперед или было? Был, был, был. Смотрим за вчерашний день. Ракетные безопасность. А так. А я вам сейчас покажу, это, посмотрю. Так, так, так. Парадромы попадали, красивые кадры. Так. Сейчас я вам найду Завчера прилетов в городе Белгород не было. Смотрим за позавчера. Так, беспилотника э, беспилотник администрации Грайворонского э, Гра округа. Один человек раз. Так. Ночью беспилотники э, нефтебазу в Старооскольском э, гор округе начался пожар, сообщил губернатор Белгородской области. Дедушка, за позавчера также нету. Юноша, ну я не знаю, что вы читаете. Куда откуда я знаю, что вы читаете? Ну давайте я впишу, вот, так, как вы говорите. Вы... В... Шерлок Холмс читаете. В Источники какие вы, где вы там их набираете? Сайт э, губернатора э, сайт Ю, в Ютубе или где вы или гуглите? Не сайт Белгородского. Или где? Сайт... Если Униан смотрите, то, сайт ну, Белгородского. Нет, сайт белгородского вас... Сайт Белгородский Сайт Белгородского. Сайт Белгородской, Белгородской, Белгородской. образ дедушка. Не перебиваем. Сайт Белгородской так, области мы договорились, по очереди говорить вот именно, не перебивай. Ясно, не Еще раз, где? Сайт Белгородской области об этом не говорит. Я уже за 4 дня последних, сегодняшний день демы ключ, включая, посмотрел, нет информации о том, что был прилет и люди. А может, Белгородского сейчас в Яром перепутал? Еще раз задаю вопрос, где эта информация? Ну, да. В Белгороде как трое, я не понял, заинтересовал. Второе человек после загуглим тогда в интернете. А, дедушка, ну не нужно в... не перебивать. А это сейчас заговор, не возможно. Во-первых, не нужно, перебивать. Во не yes, нужно. перебивать не нужно. Ты ж договорился, только. Трое бойцов тирообороны, военнослужащие были ранены. Что ты? Юноша, б*с. Свободен. До свидания. Так и ведет Так и не показал ты мне, он он показал знает, ты мне видео. А, искал и искал